ओम श्री रामानंदाचार्याय नमः। श्री सरस्वते नमः। गजाननं भूतगणाधिसेवितं कपित्वजम्बूफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारिकम् नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम्। विघ्नेश्वराय वरदाय शूरप्रियाय लंबोदराय शकलाय जगद्दिताय नागादनाय श्रुतियज्ञ विभूषिताय गौरीशुताय गणनाथ नमो नमस्ते। वंशी विभूषितकरा नवनीरदाभात् पीताम्बरधरुणबिम्बफलाधरोष्ठात् पूर्णेन्दुसुन्दरमुखादरविन्दनेत्रात् कृष्णात् परम किमपि तत्त्वमहं न जाने। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। गुरुदेवताभ्यां नमः। So today our topic is our satsanga about Tulasi Devi. Сегодня наш сатсанг посвящен Туласи Деви, Вринда Деви. Who is Tulasi Devi? Who is this Vrinda Devi? Why people do worship of Tulasi? Why people use Tulsi this in their neck like this? Какая Why Туласи Деви? people? Кто такая Вринда Деви? Почему мы делаем поклонение ей? Почему мы, вайшнавы, носим обязательно вот бусики на шее из Туласи, называются кантхималы? Почему наша мала, наши розари вайшнавские тоже обязательно из Туласи, не из рудракши, не из лотосов, как то в других традициях, а именно из Туласи. So first we will know who was this Tulasi. И сначала мы должны знать, кто такая Туласи. Tulsi also was some woman like normal as usual like you. Туласи — это женщина, как нормальная женщина, то есть она была в облике. Туласи обозначает несравненная. Само слово Туласи. Their name was Vrinda. Ее имя было от слова Вриндаван, Вринда Деви. But she born on demon family. Но она родилась в демонической семье. Then after their parents get their marriage with some demon. И, конечно, когда девушка вот является в такую семью, соответственно, ее родители распорядились так, чтобы она вышла замуж за демона, когда она выросла. His name was Jalandhar. Джалиндер? Да, Jalandhar. Его имя было Джалиндер. He born from ocean. Он родился из океана, этот демон. And she was very good Vishnu's devotee, this Vrinda Devi.
Но Вринда Деви, эта прекрасная Деви, была очень большой преданной Господа Вишну. And she believed on worship so much of Vishnu. И она делала очень много поклонений и верила в это поклонение для Вишну. So, and she was Patibrata. It is the most important to know and very good and interesting story also. She was Patibrata. Pativrata. We need to know what the mean of Pativrata. Она была Патибрата, и мы должны знать, что это обозначает, потому что это очень важно. Pativrata, some women used to only one man in their whole life. It's called a Pativrata. Называется Патибрата та женщина, у которой был только один мужчина на протяжении всей ее жизни. Many stories have in Bhagavatam, in many Shastras, when women used to one man in their life. She is a Pativrata, even she has many kinds of energy and many kinds of power she received suddenly И вот without any practice, usually. говорится в священных писаниях, что та женщина, которая оставалась верной одному мужу, одному мужчине всю свою жизнь, она немедленно получает очень много благословений, очень много силы, очень много энергии, даже если она не занимается никакой духовной практикой. То есть вот это целомудрие женское, оно приветствуется, о нем говорится во всех традициях. Это сила женщины. So then she was Pativrata, she got married with this demon. И вот она была верна своему мужу, несмотря на то, что он был демон. One time have some fighting with demons and demigods. И вот, как всегда, вы знаете, что случаются вот эти противостояния, эти какие-то, не знаю, ссоры, войны и все что угодно между демонами и между полубогами. Their husband also told to her, I'm going to fighting with demigods, but she told, okay, I will pray for your win, И your вот success. ее муж после этого тоже сказал Вринда Деви, что я иду сражаться с полубогами. И она ему смиренно ответила: хорошо, я помолюсь за тебя, за твою победу и за твой успех. She told, I will not take anything until this moment you will not come back. I have fasting. Он говорит, я ничего не буду принимать с этого момента, ничего не буду вкушать, я буду соблюдать строгий пост до того, пока ты не вернешься. Demigods and demons was fighting, so all demons was die, but demigods tried to killing them, but he not defeating, he not die, И because вот their wife was doing worship of Vishnu. И вот случилось так, что, конечно же, полубоги победили демонов, и все демоны были сражены, убиты. Но вот ее муж, вот этой Вринда Деви, остался жив, и никто не смог ему ничего, никакого вреда причинить. Почему? Потому что его жена делала поклонение Вишну. In the last moment, that all demigods goes to Vishnu and told to Vishnu, please do something, do help to us, because that demon is really so dangerous. If we will not defeat to him, he will kill to everyone, И all вот our demigods. в последний момент все полубоги решили обратиться к Господу Вишну, пришли к нему на Даршан и сказали, что, дорогой Господь, сделай что-нибудь, мы не можем никак сразиться с вот этим демоном, у него есть вот такая сила, но он действительно опасен, и если мы не победим его, то он убьет нас.
But Vishnu told, she is doing my worshipping. I cannot cheat to her. И вот Вишну сказал, нет, его жена, этого демона, делает поклонение мне. Я не могу предать ее, обмануть ее. Then that demigods told to Vishnu, if you will not do this, so he will kill to everyone. So you Тогда should do something сказали эти solution. полубоги для Вишну, дорогой Господь, ты должен найти какое-то решение, потому что если мы не сразимся с ним, не покончим со всем этим, то он же в итоге убьет нас. Then Vishnu changed their form and И тогда he takes some поменял форму свою и принял форму. form as like their husband and he appeared there, and then that Vrinda Devi touched to Vishnu. И вот Господь Вишну принял форму ее мужа, вот этого демона, и пришел к ней в дом. И Вринда Деви коснулась его, коснулась самого Господа Вишну. Then Vishnu, when she touched to Vishnu, then there that she fast doing this practice and fasting, that Pativrata Dham means uh, she never touched another woman Another man. until the time Yes. she touched Vishnu. Their Yes. like fasting is broken. Yes, yes. И вот, вот эта аскеза ее женская, что она до этого была целомудренной женщиной, на этом закончилось. То есть то, что она делала строгие аскезы, пост, свою личную тапасию, она коснулась, получается, другого мужчины, и поэтому здесь ее сила остановилась. Then after she looking near to her was like head of their husband, because demigods kill their husband and their neck was comes to that their wife. И вот она потом посмотрела, что голова ее мужа появилась, потому что в это время полубоги убили его, отрезали ему голову, и вот она увидела, что муж умер. And Шею she, перерезали. she looking, my husband is here. Who is this person? And then Vishnu appeared in their real form and told to her, I'm Vishnu. И тогда она сказала, вот это мой муж, а кто же тогда, что явился вот сейчас передо мной? И тогда Господь Вишну явился в своей форме и сказал ей, я Вишну. And she gave this blessing to Vishnu also. И она получила от Вишну тоже благословение. Then Lakshmi comes there and start to crying, please forgive to my husband. И тогда Лакшми явилась в эту ситуацию и попросила прощения у нее, пожалуйста, прости моего мужа, прости Вишну. He give this blessing to Vishnu. You becomes as like a stone. No, I didn't catch well. Vrinda Devi give this blessing to Vishnu. You will become some stone. Then Vishnu becomes a Saligram. Она дала Stone. проклятие. Она в это время дала ему проклятие, disblessing. Она сказала, что ты превратишься в камень, в шалиграм шила, то, что мы поклоняемся тоже, да, вот эти камни, на которых есть атрибуты Господа Вишну. Вот. И это, я подумала, что Господь Вишну дал благословение. Нет, это она дала не благословение, а проклятие Вишну в этот момент, чтобы он превратился в камень. И тогда и начала заступаться за своего мужа и сказала, что ну, сделай же что-нибудь. Lakshmi pray to her, please forgive my husband, he make mistake. Then he forgive to Vishnu, then he comes again in their real Vishnu form. И тогда, когда взмолилась Лакшми перед Вриндадевой, пожалуйста, пожалуйста, прости моего господина, прости моего мужа Вишну, и Вриндадеви внемлила ее словам, и Господь Вишну обратно вернулся в свою изначальную форму.
then that Saligram Vishnu get married with this Tulasi Devi, Vrinda Devi. И вот этот шалиграм, этот как бы Вишну в виде камня, он сочетался браком и с Вриндой Деви, а у них была свадьба. And he promised to Tulasi, if somebody will offer me any food, I will not without you. When somebody puts some Tulasi, then after I will take food. She promised to Tulasi this, Vrinda И, Devi. и тогда шалиграм Шила это камень шалиграм, сказал, что я обещаю тебе, дорогая Вринда Деви, что все поклонение, все, что будет мне предлагать, я всегда буду принимать только с тобой вместе. И поэтому, когда предлагается шалиграм Шили, любая бхога, любая еда, всегда обязательно надо положить листочки туласи. Туласи Деви, Вринда Деви. И только тогда, говорит, я приму это. Yes. Men and women, anyone, they used to only one person, one husband or one wife. It also is a very big tapasya. И вот если мужчина или женщина, без разницы, то есть это правило, этот закон и для мужчин, и для женщин, они используют, они живут всю жизнь с одной женой или с одним мужем, соответственно, это очень большая тапасия, это очень большая аскеза, говорится. If you doing this practice, so you have this power, you can give this blessing to God also. God also have fear from you, because everything is from sadhana. И вот говорится, если у вас есть эта сила, если вы верны своему супругу всю жизнь, то Господь тоже будет вас слушать, потому что на самом деле Он зависим от наших аскез, зависим от наших тапасий, то есть Он должен прореагировать на это. У нас будет сила разговаривать. Shastras is telling in the last moment when you will die, Yamraj also will take to you without your permission. If you doing some sadhana, Yamraj cannot take you. И вот говорится в шастрах о том, что в последний момент, когда вы будете оставлять тело, и если вы действительно настоящий йогин, делаете практику, то даже Ямарадж не может вас забрать. He also asks you permission to go there. Он будет спрашивать разрешение. То есть это сила у человека. This everything is a rules. Это все правила, по которым существует это мироздание. And second, when people has died, когда люди умирают, after then you will put some tulsi wood like this. It is yeah. Дерево туласи. Tulsi stick on their mouth, on their chest. И кладут тогда туласи в рот этому человеку, на губы, ложат туласи на грудь ему. And then we will put them fire. Then Shastras is telling he will go direct to Godhead. И вот с этим телом, уже когда здесь туласи на губах, на груди туласи, только тогда это тело можно отправлять в костер, и тогда происходит кремация. И говорится, что вот эта душа прямиком идет к Богу, потому что ее сопроводила сама Туласи Деви. Sloka from Srimad Bhagavatam, Ras Panchadhyayi. И шлока из Шримад Бхагаватам, вот был санскрит. Katchit tulsi kalyani Govinda charana priye sahatvali kulai viprat drashtveti prachochitaha. Gopis is telling in Srimad Bhagavatam, Vrinda Devi Tulasi is a Kalyani. Что Винда Деви Туласи is Kalyani means some people used to worship of Tulasi, they direct receive Godhead.
Кальяни — это богиня Туласи, которая, если делать ей поклонение, то та душа прямиком пойдет к Богу, достигнет Бога за эту жизнь, в конце этой жизни. And because Tulsi have promised to Vishnu, Потому что Туласи сделала обещание перед Вишну, вернее, имеет, наверное, обещание, данные ей Вишну. if somebody used Tulsi in their neck, Если кто-то использует like Туласи Kantimala, на своей шее, то есть носит кантхималы, вот эти бусики, они разных форм, разных видов, которые носят вайшнавы. Сейчас вы видите у нашего гуру Махараджа, они очень большие, они дорогостоящие. Вот то, что, например, у него на шее, я знаю, что это стоит в Индии даже очень, очень дорого. Но там считается вот такие атрибуты, по них различают, кто есть гуру, да, кто есть ученик, поэтому учителям необходимо даже какие-то внешние атрибуты иметь на себе для того, чтобы обозначать. Ну, то есть в Индии никто не оденет золото, если он не богат, понимаете, никто не будет этим кичиться. То есть там соблюдают вот как бы принадлежность к чему-то, да, если ты принадлежишь к этой касте или к этому уровню, ты имеешь право это одевать, если нет, то никто этим заниматься не будет. Вот у нас обычно, не знаю, сейчас вы видео не увидите, но вайшнавы носят более мелкие кантхималы на шее, то есть такие маленькие бусики. Они есть плоские, есть кругленькие, есть продолговатые, то есть разные-разные. Yes. when people die, he has on this time Kantimala in their neck, even one Tulsi also, like this one piece also. Даже, So Yamraj will not take them hell. Even he did all their life bad karma. и говорится, что у кого на шее будут бусы из туласи, будут канхималы, то Ямарадж и его помощники, ямадуты, не смогут эту душу утащить к нему, да, утащить в ад, утащить к Ямараджу, то есть неприступно. Поэтому даже если люди и не вайшнавской традиции, очень показано одеть канхималы. Даже говорится, если одна бусинка будет, не обязательно целый. Вот сейчас гуру Махарадж сказал, что даже если один маленький кусочек, ну то есть одна бусина туласи, иногда делается жемчугом, вот видела, и тут бусики туласи и жемчуга, иногда в серебре делается. Ну, просто преданные как бы на это особо внимания не обращают, они носят туласи, вот, но кто не вайшнавской традиции, тот может найти более какие-то такие вот изыски из этого всего сделаны, для того, чтобы вам больше понравилось. Но это очень, очень благоприятно носить туласи. Second slok is telling, ye kant lagan tulsi nalinaksh mala lavai lalat patle lasdu gripunda ye bahu मूल्य परिचिन्हा त्रिशंख चक्राते वैष्णवा भुवन मास परित्रयन्ति. This slok is telling somebody used to this tulsi in their kanti mala. Тот, Veda Vyasa writing. кто использует такие канхималы, это туласи, he, Somebody used kanti mala in their neck. Even he did all their life bad karma. He never go to hell. даже если он всю жизнь сделал плохую карму, говорится, то человек, у которого есть бусики из туласи, есть канхималы, он никогда не попадет в ад. And second, we have two kinds of tulasi. First, kanti mala. This kanti mala. Looking, this Yes. kanti mala, I try many hundred times. I cannot see from my eyes. Вот Understanding? yes. Та канхимала, которая у нас на шее, мы ее даже не можем своим взглядом, мы не видим ее. Видите, она на шее, и он говорит, я даже, мои глаза не касаются ее.
So this is a Kanti mala. We should not take out this Kanti mala in any condition. Even people born, people die, and you are any bad good place. You should not take out this Kanti mala. Yes, yes. И вот та канхимала, которая у нас на шее, она должна быть постоянно с нами. Мы ее не снимаем ни при каких условиях, ни при каких обстоятельствах. Принимаем ли мы душ, где мы там находимся, что мы делаем. То есть мы, вот сейчас Гуру Махарадж говорит, мы родились, ее одели, и она должна быть с нами постоянно. Ну, можно менять, например, когда ребенок растет, да, конечно, мы поменяем эту канхималу, но всегда должна быть на шее канхимала у преданного. Second Yes. Kanti mala, this Kanti mala. И вот вторая If I канхимала. will go toilet, I need to take out this Kanti mala. I И вот cannot take this in toilet. когда человек заходит с такими священными вещами, как то наши розари, как то наши канхималы, мы не можем в отхожее место, в туалет заходить с этими святынями. Мы должны это снять, если это вот большие канхималы, и если четкие, тоже должны в чистое место положить, то есть как бы в туалет не заходим. Because I can see this from my eyes. Потому что мы можем это смотреть нашими глазами. Вот то, что вы видите, если мы такое что-то большое, да, которое мы можем снять, положить в место чистое, да, лучше так сделать. Такие правила. And question, how we should use to tulsi? How we can wear this tulsi? It also is question. Как мы должны одевать туласи, как мы должны ее использовать? Это тоже вопрос. First, we should take tulsi and put in some milk, in some water. Then after, we should offer there some turmeric powder or И вот some chandan. когда мы получаем бусики из туласи, получаем канхималу или наши четки, мы сначала должны опустить в молоко, в воду, и потом немножко пудры турмерика, немножко пудры куркумы. When we put there some turmeric powder or some chandan, then she got married with Vishnu, and we can use this. И вот тогда, когда она окунена в этот пудру турмерика или в чандан, это тоже та пудра, смесь, которую делают тилак. Вот. Тогда считается, что Туласи Деви, Вринда Деви в этот момент получила бракосочетание с Вишну, и мы можем после этого использовать эти четки или эти бусики, эти кантхималы себе на шею. Second, their mahima. When Tulasi is in our neck and we take shower, it means all over the world holy rivers Yes. we taking on our body. Вот Only представь, from small Tulasi. если у вас туласи на шее, у вас канхималы на шее, эти бусики из туласи, из дерева туласи, и вы принимаете душ, то считается, что вся вода сразу же освящается, и все священные святые реки сейчас омывают вас, когда вы принимаете душ. Вот с этой маленькой туласи, то есть насколько она сильна и чиста. Veda Vyas writing in Veda, Isnatu Kale Tasyasu Ange Drashyate Tulsi Subha Sarvatirtheshu Snatam Bhavati Tena Sanstita. Veda Vyas is telling, when people used to Tulsi on their neck, they receive all holy rivers water, fruits. И вот говорится, что кто носит туласи у себя на шее, тот получает полностью все святые реки себе, как плоды омовения, да? Yajñopavit vardhaya kanthe tulsi malika chanaradham
tad bihinoti Vishnu drohi bhave naraha. Listen second. If somebody like take out this tulsi on their neck for even 1 minute, Но he даже is the enemy. если кто-то на одну минутку снимает из себя туласи, на одну минутку даже, he is the enemy, он враг. He take out this tulsi kanti mala from their neck only Yes, for 1 minute. yes. See, he becomes enemy of Vishnu. Ага, тот сразу же становится врагом Вишну, даже если это случилось на одну минутку. Brahmana have two things. One, tulsi. Second, this yagyopavit, Janev things. Yes. I can change this one. Браманы носят всегда две вещи. Это вот видите, браманский шнур сейчас Гуру Махарадж показал нам Упавиту. И второе это канхималы. If I go in some like this place, there is some people is die and some people is born in some maybe some bad place. So I need to change this thing, Brahmana thing, but not change this Kantimala. Yes. Kantimala 24/7 should be touch with our body. И вот сейчас Гуру Махарадж говорит, если я иду в какие-то, ну, такие места, например, там наблюдать за кремацией, да, то есть где происходят не очень хорошие вещи, я обязан просто менять свой браманский шнур. То есть он постоянно покупается новый и одевается новый. Но канхимала, говорит, никогда не снимается. Она должна всегда касаться нашего тела. You have all your life bad karma. After then, in your neck have some Kantimala. You will not go hell. Вот Vedavyas is telling. Говорится в священных писаниях, что даже если у вас плохая карма, она у всех плохая, потому что мы люди Кали-юги, мы родились здесь, это обозначает, что ничего хорошего у нас нет, иначе бы мы давно вернулись к Богу. Перед этим было очень много юг, но мы все-таки дожили до Кали-юги и еще не вернулись к Богу. Так вот, говорится, кто одел кантхималы, кто одел эти бусики из туласи, он никогда не попадет в ад, несмотря на эту плохую карму. Write very clear in Veda. Na socham vidyate tasya brahma purpini. Means he write on Veda, Tulsi always is pure. Это говорится, что в Ведах говорится, что Туласи, она всегда чиста. Туласи, она всегда высшая степень чистоты. И, Even да, даже если women have Women's Day. In this time also they can chanting from this Tulasi rosary. И вот даже вы помните, вы знаете, кто не знает еще сейчас, напомню, что у нас, у женщин, когда идут наши дни, женские дни, мы не можем касаться никаких святынь. У нас есть право заходить в храм, но не касаться, не делать служение напрямую божествам, алтарю. Ну, это во всех традициях так. Так вот, в эти дни нельзя участвовать в ягьях, замечу еще. Участвовать — это значит говорить сваха, делать наши санкальпы, а просто смотреть, потому что смотреть — это не участвовать, мы можем. Так вот, говорится, что в эти дни женщина может начитывать мантры на наших четках из туласи, потому что туласи не оскверняется, она постоянно чиста. Veda Vyas write very clear everything in this sloka. Na socham vidyate tasya brahma purpini. Means Tulsi is always pure. Вот это очень, говорит, ясно сказал здесь Весадев в Ведах, что при любых обстоятельствах Туласи остается чистой. And second, very interesting. И второе очень интересное.
सिखेत तू लभते Bajpedi Phalam Mune. Means when if you cannot do any job with Tulasi, never one more chanting you round, nothing do all your life any service from Tulasi. Если вы ничего не можете делать, никакой работы, никакого поклонения Туласи, ничего, даже читать на четках. Да, я делаю запись, да, я надеюсь, что будет. Sikhte sikhte tu labhet Bajpedi Phalam Mune means uh, you will eat one more bite. Э, You will э, eat food, prasad. да, просад. Anything you will eat. Мгм. Yes. И когда вы едите что-то, любой просад, So you will receive fruits from Vajpayee Yagya. вы получите плоды. Баджит ягья means Vajpayee Yagya is very big Yagya. This Yagya organized around 11,000 Brahmana. это такие большие яги, которые организовываются 11 тысячами браманов, то есть такие очень, не знаю, It is такого a very big масштаба. Yagya. This Yagya need many years to complete this one Yagya. You can receive this fruit also from this Tulasi. И вот вы можете получить эти плоды от Туласи. If we do борщ to Tulasi, of we do. No, just you will eat. Eat food means this food will go from here, from touch from Tulasi. It means you will receive all fruits. О май год. Даже вот если у вас Туласи, Don't do any job. Just eat food also. вы ничего не делаете, вы не читаете мантры, вы не делаете поклонение Туласи, вы просто принимаете прасад, и у вас есть канхималы, есть Туласи. И вот когда эта пища проходит, вы получаете такие благословения, как будто вы совершили вот эту ягью, которая совершается на протяжении нескольких лет, и ее делают 11 тысяч браманов. Такие You cannot грандиозные do. ягьи. Сейчас уже такие не делаются, наверное, в Сатья-Югу делались, то есть сейчас я не знаю, кто бы такое делал. If you cannot do chanting, you cannot do yagya, you cannot do any spiritual practice. Then after you can eat. Everyone eat 3-4 times. Even you will eat anything. You will receive these fruits. И вот Vedavyas говорится, telling. что даже если вы, ничего не делаете, не получается у вас ни читать мантры, ни делать поклонения, но вы что едите, Гуру Махарадж говорит, 3-4 раза в день вы точно принимаете прасад. И вот достаточно принимать пищу, и чтобы у вас были канхимали на шее, все плоды заслуг вот этих духовных вы получите. Next is slok. Sariram dahiyate esham tulsi kashtbanni nam na tesham punarbratti vishnu lokat kathanchana. When people die, you put one tulsi stick on one mouth and chest, he will direct Godhead. Even he doesn't know who is Tulsi. Даже если человек не знал, кто такая Туласи, и этот человек покинул тело, этот человек умер, и ему, как мы уже говорили, на губы и на грудь положили маленький кусочек палочки дерева Туласи, он сразу же идет к Богу, даже если он не был знаком с Туласи. Но я знаю просто много преданных, которые одевали своим старым родителям, которые, они понимали, что должны оставить тело, они просто одевали им бусы с Туласи для мам, стареньких пап, и чтобы потом все было хорошо. И действительно, понимаете, если не демоническая натура, то она принимает вот эти бусы с Туласи. Где их можно купить, вы написали. Вы можете посмотреть в интернете кантхималы, бусы из Туласи. То есть они есть, в храмах есть, если есть храмы в вашем городе, то обязательно будут. Я думаю, что можно достать. Я покупала во Вриндаване и потом освещала на алтаре. И вот Гуру Махарадж тоже потом нам освещал все в Ямуне. Even Yes. near Tulsi tree,
we put some stabilize some saligram and do Pitra Tarpan, so that our Pitris who in hell from many times, they also receive Godhead in the right time, immediately, same И вот time. говорится, если будет шалиграм Шила, это вот камни, на котором есть специальные атрибуты Вишну, и дерево Туласи, и вы делаете поклонение, то это поклонение за ваших предков, то ваши предки просто вот немедленно сразу же достигают рая, сразу же идут к Богу, несмотря на то, где бы они ни находились, даже если это был ад или какие-то другие адские планеты. Kasturi tilakam lalat patale bakshastale kaustuvam nasagre var moktikam kartale venu kare kankadam Sharvange Harichandanam Sulalitam Kanthe Chamuktavali Gopasri Parirestito Vijayate Gopal Chudamani. Vedavyas telling when Сейчас Tulasi is taken, we put in some ghee and with sandalwood. We make some rub on some stone and we offer to Vishnu or Krishna or Rama. If people do like this worship, they receive Vaikuntha for 10,000 million years. ну, говорится, что кто предлагает Вишну вот так взять палочку Туласи, потом развести это в сандаловой пасте и предложить это все Вишну, то этот человек достигает Вайтхунхи и на 10 тысяч лет будет там находиться это время. And gopis did worship of Tulasi and she received Krishna. Гопи Only worshipping of Tulasi. поклонялись Туласи, и они сразу же достигли Кришны. Только одной Туласи. Ну, представьте себе, имя ее несравненное. Несравненное обозначает Туласи. You cannot enter in Balaram temple if you have not Tulsi in Kantimala. You cannot enter in Balaram temple. In Вриндаван? Nowhere. Мы не можем зайти. If temple is old Ага. temple, new temple you can enter anywhere. Yes, understood. Говорится, если это старые храмы, то там есть такие правила, что мы не можем войти в Баларам храм, если у нас нет канхималы, если у нас нет вот этих бус из Туласи. А я говорю, Кришна Баларам Мандиров во Вриндаване, Гуру Махарадж говорит, в любой храм, если это действительно старый храм, и там соблюдаются традиции. And here is some question how we should do Tulsi seva, Tulsi worship. И был еще вопрос, как мы должны поклоняться Туласи, как мы должны делать ей севу, как мы должны делать ей служение. And how we should take out their leaves. И как мы должны срезать ее листья и манджари. Манджари это вот соцветия, вот эти цветочки называются манджари. И листочки. We should not take this Tulsi leaves one by one with nails. We never used to nails on Yes. Tulsi. Мы никогда, вот просто никогда не должны касаться своими ногтями, когда мы срываем эти листочки. Это очень большое оскорбление. И вообще даже касаться тоже, если держать, их нельзя ногтями касаться. We should take Tulsi as like their manjari also, like this. И манджари, и With туласи manjari. Да. мы должны только нашими пучками пальчиков вот так вот. Ну, там есть специальные ножнички, которые срезают, то есть только для туласи, ничего больше не резать этими ножничками. Вот обычно возле деревца туласи есть эти ножницы, потому что я выполняла это служение в храме, поэтому я знаю как бы стандарты эти все. And we should round 12 parikrama day of Tulsi. You can do this 12 parikrama
4 morning, noon, evening, or maybe one time morning you can down to 12 parikrama. И вот обычно делает обход вокруг Туласи 12 раз. Но сейчас Гуру Махарадж говорит, что вы можете эти 12 раз, 12 кругов вокруг Туласи обходить 4, 4 и 4, утром, днем и вечером. А можно за один раз 12 раз обойти вокруг Туласи. Это парикрама, эти обходы. Говорится, что полностью все грехи наши, абсолютно все, какие бы они ни были, они нам прощаются, они сжигаются. То есть Туласи освобождает нас от этого. And Sastra is telling we should not take out Tulasi on Dwadasi. Yes. И в Двадаши, это второй день после Экадаши, следующий день после Экадаши, Двадаши идет. Вот в этот день мы не можем срывать ее листья и манжари, мы не должны ее беспокоить. And on Ekadasi, we should not give water to Tulasi. А в Экадаши мы не должны ее поливать. Because Ekadasi Tulsi have without water fasting. Потому что в Экадаши Туласи, как преданная Господа, она соблюдает пост, и она должна находиться без воды. Это ее пост. And Shastra is telling we should not take out to Tulasi Ekadasi also because she has fasting and she have not much energy. If you will take out, so she will receive some pain. Yes. И на самом деле к Туласи мы относимся очень почтительно. То есть это божество. И вот в Экадаши мы тоже не срезаем ни листьев, ни манджари, потому что говорится, что в этот день Туласи, как преданная Господа Вишну, соблюдает пост, поэтому у нее нет много энергии, и если мы будем еще срывать ее листочки, то это причинит ей боль. Вот прям так и говорится, боль. If you think that your Tulasi needs some water, so give on Dasmi before Ekadasi little more water. Если вам кажется, что Туласи нуждается в воде, тогда лучше до Экадаши, перед день Экадаши, полить ее больше, для того, чтобы было больше влаги. Но обычно Туласи просит воду раз в 3 дня, поэтому как раз вот этого достаточно будет на Экадаши и Двадаши, чтобы ее не беспокоить, не тревожить. In some special condition, that Tulasi going some dry, much dry, so you can use some water there. Ну, если действительно в таких каких-то уже условиях каких-то экстремальных, что она настолько сухая, то говорится, что да, вы можете ее, конечно, спасать, это мы же тоже смотрим по обстоятельствам, и предложить ей воду. Vishnu is telling, Vedavyas is telling, Vishnu never take prasad without Tulsi. Even you offer him 1,000 kinds of food, he will never accept. И вот говорится, что Господь Вишну никогда не примет ваш прасад, вашу еду приготовленную, даже если это будет 1000 изысканных блюд, если вы не предложите это вместе с Туласи. То есть, когда предлагается еда, мы обязательно предлагаем ее с листочками Туласи. С Vishnu сухими, means, Vishnu means is not only Vishnu. Vishnu means Krishna, Vishnu, Saligram, Laddu Gopal, Ram. Это не прямое значение, что вы предлагаете Вишну. Это и Кришна, и Рама, и Шалиграм, то есть все, что мы, кому мы предлагаем, да, то есть еду, как Богу. Вот. Еда должна быть предложена вместе с листочками Туласи. And if we will not take Tulasi on Ekadasi, Dwadasi, so what will we do? Take some more on Dasami before Ekadasi and you can use that. Да, и говорится, что вы не можете, например, эти листики срывать в Экадаши, в Двадаши, день после Экадаши. Тогда надо заготовить их заранее и потом использовать их. Ну вот я скажу про киевский храм, что на самом-то деле у нас даже эти листья не свежие, они засушены. И
все, что мы предлагаем, как просад, мы берем засушенные листики, просто вот высушенные, да, так тоже можно. And sometimes happened that we have not tulasi and we have not opportunity to receive tulasi. So what should we do in this case? And tulsi we have already is so much dry, so we can use even dry tulsi also. И вот сейчас именно Гуру Махарадж сказал, наверное, вот тот стандарт, который мы используем, что иногда у нас нет туласи, нет этих живых свежих листиков, поэтому мы можем и сухие тоже использовать. Even you have not dry tulsi also, so you can use some tulsi. Sorry, because some что-то происходит, очень много шума. Repeat, please, because I didn't hear you. Okay. So in any condition, we not receive any tulasi. So we have some tulasi stick also. Some stick from tulasi. You can touch to that prasadam and offer to God. He will accept. И вот если у вас действительно нет листочков туласи, ни свеженьких, ни сухих, а у вас есть кусочек деревца туласи засушенного, вы просто этим кусочком можете прикоснуться к еде, и Господь примет эту пищу. Это будет тоже правильно. And next question will appear here. If in our tulasi have some kinds of black creature also appeared in tulasi, what should we do in this case? И тоже был вопрос, что если появляются на туласи какие-то черные насекомые, я не знаю, что там заводится. We can use turmeric powder there. Мы должны тогда ее спасать вот этой турмериковой пудрой из куркумы. Да, куркума. Куркума. And we should try not use these chemicals in tulsi, because chemical is you doesn't know how they preparing that chemical. И действительно, как бы, ну, когда мы служим туласи, мы не используем каких-то химических и удобрений, и химических средств для того, чтобы, например, вот эти насекомых как-то победить. То есть это должно быть натурально, и поэтому как раз эта пудра из турмерика, из куркумы очень хорошо помогает, обеззараживающее такое средство, очень сильное, очень мощное. And next, Следующее. Ekadasi, we use like our Vaishnava's traditional, Ekadasi should be compulsory connected with Dwadasi. Ekadasi will finish in Dwadasi. И вот ну, в вайшнавской традиции экадаши заканчиваются в двадаши. На следующий день после экадаши идет двадаши, и тогда заканчивается вот экадаши, да, то есть заканчивается этот пост. Sometime what happened, like today is 27. 27 have Ekadasi in 12 hour. I think more than now, and all Ekadasi in 10 Dasmi, and little bit Ekadasi is on next day. И So случается, which Ekadasi we should use? и вот More случается, than Dasmi Ekadasi or little bit on у вас Dwadasi on Dasmi? что 11-е лунные сутки, экадаши, иногда, ну вы же понимаете, что время оно такое, что его нельзя поделить, вот сейчас началось, и так, чтобы вам было удобно. Конечно же, лунные сутки будут идти своим чередом, и иногда этот день распределяется так, что какая-то часть времени будет на экадаши, 11-е лунные сутки, а потом часть времени идет на двадаши, то есть еще идут 11-е лунные сутки, а потом начинаются 12-е лунные сутки, двадаши. И когда соблюдать пост, говорится, когда правильно соблюдать экадаши. We should follow that Ekadasi
is will finish in Dwadasi morning. Okay. Sunshine we compulsory on Dwadasi. We need to do fast in Dvadashi, yes? No, fast on Ekadasi. That Fasting fast. Ekadasi will finish on Dwadasi. Yes. Dwadasi after sunshine. После восхода солнца на Двадаши, тогда заканчивается, ну так обычно есть такое правило, что заканчивается Экадаши на следующие сутки, когда у нас идет восход солнца. I think you not understood now, yeah? I know these rules like how I accept this, that Ekadashi we follow like in Ekadashi day, and we'll stop our fast next day in Dvadashi when Да. yes, это как бы Yes. общее It is, правило, yes. которое для всех. Ye- То есть мы заканчиваем наш пост всегда в Двадаши на следующие сутки, следующие за Экадашем, с восходом солнца. После восхода солнца мы можем уже выходить из поста. Выходить из поста – это значит обязательно принять порцию пищи, которая была запрещена в Экадыше. То есть это зерновые или бобовые. То есть только такой выход из Экадыши. То есть нет каких-то, ну вот вы поели, вы думаете, что вы вышли из Экадыши. Нет, это не выход из Экадыши. Выход – это надо обязательно съесть что-то зерновое или что-то бобовое. Ну, скажем, кусочек хлеба съесть, кусочек какого-то печенья, это уже будет выход. А поели творожок, поели какие-то фрукты, это не выход. Даже если вы голодали. Вам кажется, что вы вышли, но вы не вышли. So, yes. Tulasi, which demigods we should use this Tulasi? We should use Tulasi on Ramchandra, their lotus feet, Krishna, their lotus feet, Narayana, Vishnu, their lotus feet. We need use Tulasi. We should, Yes. yes, offer Tulsi on their lotus feet. Yes. Ну, Rama, Krishna, Vishnu. мы должны предлагать Туласи лотосным стопам Господа Рамы, Господа Кришны и Вишну. Вы, People, наверное, видели в храмах обычно, да, то есть как бы обязательно на лотосных стопах Господа лежит листочек Туласи или манджари, цветочки, соцветия. people offer this Tulasi on Srimati Radharani's lotus feet also. But they should offer to Srimati Radharani Tulasi on their hand, not feet. Для Шримати Радарани предлагается не лотосным стопам, а предлагается руке ее Туласи. And where should be offered Tulasi for another demigod like Shiva, Ganesha? А для других полубогов говорит, как мы должны предлагать Туласи, ну, например, для Шивы, для Ганеши. We should offer Tulasi on forehead of Shiva and forehead of Guru. И мы должны предлагать On forehead, not on feet. не к стопам, а на голову нашего гуру, на голову Шивы. Предлагается Туласи листочки. Many people used to Tulasi in their home and they do also Guru Puja. In this Guru Puja, they should offer this Tulasi on Guru forehead, not feet. И если кто делает гуру пуджу, тот знает, что мы Туласи предлагаем не к лотосным стопам нашего учителя, а именно предлагаем его голове. And this story about Tulasi. Это And история. we should never offer Tulasi to Ganesha. Мы никогда не предлагаем Туласи Ганеши. Why? Почему? Tulasi in their past life, before Branda, Туласи в ее последней жизни, перед тем, как стать Вриндой, she was devotee of God and one time she wants to get married. она была преданной Господа, и она захотела выйти замуж. Lord Ganesha doing very good some in forest meditation.
И Господь Ганеша делал свою медитацию в лесу в это время. Ganesha is very fat like me, and he in his neck has very good kanti malas and some diamond necklace. This very beautiful he looking. Да. И говорит Ганеша, он такой упитанненький, как я. Ну, я думаю, что Ганеша, конечно, не знаю, во сколько раз упитанненький. У него хороший животик. Говорит, у него большая канхимала, у него э, здесь какие-то камни дорогие. И он делал свою медитацию. Очень красивый такой весь препарат. And she looking to Ganesha and she want to get married to him. She offered to Ganesha, I want to get married to you. Ganesha told no. И тогда Ринда Деви смотрела на него, он ей очень понравился и говорит, я хочу выйти за тебя замуж. А Ганеша ей отвечает, нет. Then she give to Ganesha this blessing. In future, you will get not one marriage, two marriage. Now Ganesha have wife Riddhi and Siddhi. He got two marriage. И вот она дала ему свои проклятия, что у него, что он не женится. У него только две жены. Сидхи и Riddhi. Ридхи. And Ganesha looking that, see, give me this blessing. I will also give her this blessing. Ganesha told to her, you will get married with some demon. И тогда он тоже сказал, ах так, ты мне дала вот эти проклятия, то я в ответ тебе тоже дам. Ты женишься, ты выйдешь замуж за демона. Это сказал Ганеша. They have fighting to each other. Therefore, people should not offer to Ganesha Tulasi. И как вы поняли, они уже здесь поругались, Туласи и Ганеша, поэтому Ганеше никогда не предлагают листья Туласи. And we should, if you want to offer to Ganesha, so offer some like kusha. You know kusha we use on like some asana from kusha. Куша есть, трава куша есть, I know. Есть такая специальная трава куша, про нее и в Бхагавад-гите упоминается. То есть из травы куша делаются асаны, делаются вот эти коврики, когда мы делаем практику, когда мы медитируем, мы должны сидеть на траве куша. Так вот, Ганешу надо предлагать... we need to offer this herb kusha to Ganesh? Kusha and durva. Durva is a grass, green grass. И зеленая трава дурва, и вот эта сухая трава куша предлагается для Ганеши. And Tulasi Mata has so many stories. When people do Tulasi worship, he can receive everything without any job, any worship of another devotees, another demigods. Yes, I know. Говорится, кто делает служение Туласи, тот получает очень много благословений и очень много милости ее. Даже не поклоняясь другим полубогам, Туласи может дать вам все. У меня просто был такой период, когда я делала это служение в храме для Туласи, и могу с личного опыта сказать, что подарки просто посыпались градом на меня. Вот прям вот с первого дня, как только стала служить Туласи. Это правда. Вот. Но потом у меня очень много служений, мне пришлось отказаться, и я очень как бы с таким вот сердцем от этого отходила. Но на самом-то деле это удивительно. Когда ты служишь Туласи, она одаривает тебя очень щедро. Somebody have any questions? У кого-то есть вопросы по Туласи, по этой теме нашей? People asking how we can buy this Kanthimala and where we can buy. Only in India? I don't know about your countries. Uh-huh. There is possible or not. Lena also buy some Indian shop in Ukraine. She told me, Guru Maharaj, I bought already some 5 Yes. Kanti malas. Yes.
I remember this story. Lena, yes, told to you. Mhm. Одна преданная ученица Гуру Махараджа вот нашла канхималы здесь, в Киеве, в Украине есть. То есть And нет, second, нет, это ногтями к when четкам we не то. Это только имеется в виду живые листики туласи. К четкам нет таких правил. То есть, если вы коснетесь ногтями, никаких оскорблений вы не сделаете, потому что, ну, как бы четки постоянно в наших руках, и у кого, может быть, там длинные ногти, то, конечно же, вы можете как-то коснуться. Это не оскорбление четок. Это именно само деревце туласи, когда вы служите, когда вот вы делаете какую-то севу или срезаете листья манджари, то есть как бы там есть стандарты, там, ну, надо быть в вощеной одежде, надо быть с тилоками, то есть все делать по правилам, я же говорю, есть ножнички, которые эти листики срезать, ну и не касаться ногтями. А насчет четок такое правило не распространяется. and some more things also, somebody already has initiate from some guru, so they should use the kanti mala from their guru, not from buy from market and they use. But somebody doesn't have initiation, they can use some market and use that in their neck. Yes. И сейчас Гуру Махарадж говорит, что если вы получаете инициацию от гуру, то ваша канхимала должна быть получена от гуру. Вот непосредственно, когда он дает инициации, да, то есть как бы вы получили сейчас первую инициацию, когда получили мантру, но вот вторая ступень инициации, это вот как раз вы должны получить эти канхималы из рук гуру. Вот. У кого нет инициации, тот, конечно, может пойти в магазин и купить канхималу, сделать, как сказал Гуру Махарадж, окунуть в молоко, в воду и вот эту пасту турмерика, куркуму. I tell this story about kanti mala from normal kanti mala, Я and сказала this историю про kanti mala is from guru. They have many times of this story, they can receive many fruits. И вот канхимала, полученная от гуру, она обладает намного более мощным действием. То есть вы можете получить результаты вашей духовной практики, просто умноженные в разы, если у вас канхимала от гуру. And yes, second also, we should try when we use kanti mala, try to stop use to non-veg because it is not good. In your neck has kanti mala and you are using to some non-veg, it is not good. Using some? Eating non-veg, non-vegetarian, Что eating есть... some meat, eggs, fish. А я думала, что это за еда такая. То есть еда должна быть только вегетарианская. Кто одевает канхималу, мясо, рыба, яйца под запретом. Another question, please? Есть какие-то- But this kanhimala, I know, need to be like made from tulasi that who left her body. Yes, not like live tulasi. Yes. When people is die and tulsi is in their neck, I don't know in your traditional what people do. In Indian traditional, people take out their clothes, everything they take Yes. out, and after then uh, they Burning. do like prepare them before burning. Mhm. They never take out this tulsi kanti mala. Yes, never take off from neck. I understood. Yes. In Indian traditional, they never take out this kanti mala from their neck, or then after they put some tulsi in their mouth and chest also. Мгм. И вот когда человек умирает, с него уже канхималу не снимают, ну это же понятное дело, то есть как бы это и есть вот эта самая сильная защита.
И вот по этой же традиции положить кусочек дерева туласи на губы, на грудь, и тогда сжигается это тело. So I will say you, even your family members, in your family, in your relatives, anybody left their body. So try to put some tulsi on their mouth and chest when they ready to burn. И вот говорит Гуру Махарадж, что если случается с вашими знакомыми или родственниками такое, что свое тело, умирают, то, пожалуйста, постарайтесь положить кусочек туласи им на губы и на грудь. If like they have tulsi in their mouth and chest, they will go direct Godhead. I'm not telling. Veda Vyas is telling in Srimad, Sri Ved, in Veda. И говорит Гуру Махарадж, это не я говорю, это говорится в Ведах, да, в священных писаниях, что эти люди, эти души войдут непосредственно к Богу. Поэтому сделайте для них вот такой большой шаг, который поможет им. Mhm. Another question, please. Maybe This I is missed Loka. that, but Yes. yes, hi, Haribol, Radhe, Radhe. Radhe Radhe. How can we do the worship for Tulasi? It is a very responsible job. When we try to do worship of Tulsi, we should bring some their flower like this tree from somewhere and take stabilize in our house and Спросила, как мы можем делать служение Туласи, но Гуру Махарадж говорит, что это очень-очень ответственная работа, это очень ответственное служение, это надо достаточная квалификация преданных, которые могут иметь Туласи. То есть это вначале надо найти это деревце Туласи, преданные часто делятся, кто этим занимается, да, то есть как бы они можно получить Туласи. if you are busy, you have not much time. So in morning time, offer there some deepa and little some bhoga and some water and round 12 parikrama. That's it. И сейчас Гуру Махарадж говорит, что если вы заняты, то служение ежедневная пуджа может выглядеть так. Предложение огня, предложение какой-то бхоги, то, что вы приготовили, полить ее водичкой, чуть-чуть предложить воды, даже не полить. Там буквально есть такая вот, как, ну, обычно индийская, как бы эти все предметы для совершения пуджи. Там маленькая ложечка. Поэтому вот можно предложить ей воду и 12 кругов обойти вокруг Туласи, сделать парикраму 12 раз. И этого будет достаточно. If you are going some outside for some days, so give this tulasi to your some neighbor. They can do this job. Ну вот как бы вот это и есть проблема, что если мы ну как бы когда мы беремся служить, вот как бы оставлять, потом как оставлять, потому что кто-то уезжает на не знаю, по работе, какие-то командировки, кто-то уезжает отдыхать, как бы, и что надо делать с Туласи? Надо передать тем людям, которые смогут за ней ухаживать. Вот сейчас Гуру Махарадж говорит, вы можете оставить своим соседям, кто может делать такую работу, но вы же не знаете, как они сделают это. Когда вы ответственны, вы понимаете, что вы делаете. Because almost you live in some vocation. Yes. Потому что, говорит, большинство, конечно, уезжает в отпуск
У нас есть и летний отпуск, и зимний отпуск, и, в общем, люди современные, они, м, ну, сложно служить, сложно, скажем так, есть какие-то моменты. And Мгм. in the evening time, we should offer there some deepa from ghee. И в вечернее время достаточно предложить ей только дипу, только лампадку с маслом ги. Ну, все, вот это когда мы говорим свечу, огонь предлагаем, это все должно быть на масле ги. То есть это вот чистое должно. То есть не просто свечка, Uh, как купили в магазине. in their house have tulsi tree. No one negative influence lives there. И говорится, что если в доме есть дерево туласи, если растет туласи, то никакая негативная энергия не проникнет в этот дом. Many scientific reason also is there, and like mhm, in astrology also has many phrase about tulsi. If tulsi is in your hand, so you will not take any bad influence. Мгм. Many positive energy is there. И тоже говорится, что упоминается и в астрологических трактатах про то, что насколько позитивное влияние идет Туласи у того, кто держит ее, у кого она растет в доме. Even in your house is tulsi. Until this moment, in any condition, Yamaraj will come to your house. He will see tulsi and he will do his job. He will not like he will come to take any person. He will not take that person. He will take that person, but not take on hell. He will drop them on paradise. Мгм. И Not говорится, me telling. Veda Vyas is writing in some Veda. yes, understood. И говорится, что в Ведах говорится так, что если в доме есть Туласи, и если кто-то покидает тело, если кто-то умирает в этом доме, то, ну, конечно же, Ямарадж придет, да, Бог смерти придет, потому что он делает тоже свою работу, вот. Но он эту душу не может отправить в ад никогда. Он доставит ее в рай, он доставит ее к Богу. Even Shastras is telling their neighbor also not go to hell if their neighbor have some tulasi tree. Да, у кого есть Туласи дерево, тот, тот никогда не попадет в ад. Understood? Yes, Yes, yes. But Yeah. this worship for Tulasi cannot do in Yagya. That you are and we are just joining like that. Very good Or idea. it can. Wow, I'm Diva. asking. Yes, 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 yes. My God, you touched my heart. Okay, I'm trying to it find is the very good. solution. No, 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 it is very good solution. I will do all just via for your. Okay, it is very good. Okay. Делает, Алла, служение. Алла, Да. я хочу сказать, чтобы вы передали Гуру Махарадж большую благодарность за сегодняшнее посвящение, благословение моему внуку Дамиру, потому что меня не было. Я хочу ему вынести благодарность. Огромное спасибо ему. Mataji Tatiana now told to you very, very much, thank you very much for your blessing to her grandson Damir, and Oh yeah. it really was very great. Thanks a lot. Mataji, my blessing always with you, with your family, with all devotees. I Матаджи always, Татьяна, мои благословения всегда с вами и со всей вашей семьей. Не только для I Дамира. always try to do my best for all devotees. Я всегда стараюсь сделать все, что от меня зависит для преданных. Стараюсь служить им всегда. If some people is really going to on right way, I'm their servant. Говорит, если действительно люди идут правильным путем, если они идут духовным путем, если они идут к Богу, то я всегда их слуга, я всегда стараюсь служить им. I always try to do more and more serve to them.
И, говорит, я всегда стараюсь больше и больше и больше совершать служение для таких людей. So, okay, what day is today? We will start this from Monday. Okay, Люба? Окей. Мы тогда с понедельника начнем. Люба, это тебе. Yes, okay, thank you. Okay, okay. Okay, somebody have any questions, please? Какие-то вопросы еще? Okay, thank you very much. See you tomorrow, yes? Okay, see you tomorrow. Jai Shri Radhe Shyam.